Привет, дорогие друзья! Вы на канале Мария ФМ, и сегодня я буду снимать видео, причем второе видео, как я танцую под песню «Тихо-тихо». Сердце так стучит. Почему второе? Потому что первое видео мое заблокировали. Просто заблокировали, вот вообще. И поэтому я буду снимать второе видео. И если вы заметили, то съемка видео стала лучше и чище. Потому что я снимала на вот этот телефон, а вот этот вот престижу, не покупайте такой. Вот. И, к сожалению, на нем очень плохая съемка, а это новый телефон, на который я снимаю. Да. А с этим все нормально, просто на нем сильно быстро садится зарядка. Итак, давайте приступим. Сердце так стучит, тихо-тихо, что-то говорит, тихо-тихо, отпускает боль, чтоб сильнее и быстрее в нем бежала кровь. Я задыхаюсь от любви своей, задыхаюсь, нет любви нежней от поцелуя. Я схожу с ума, я не любила, как люблю тебя. Я задыхаюсь от любви своей, задыхаюсь, нет любви нежней. Я не сумею забыть твои глаза и понимаю, это навсегда. Нежно-нежно скажешь мне привет, нежно-нежно улыбнусь в ответ, нежно-нежно вновь обнимешь ты, разлетаюсь на осколки от твоей любви. Я задыхаюсь от любви своей, задыхаюсь, нет любви нежней от поцелуя. Я схожу с ума, я не любила, как люблю тебя. Я задыхаюсь от любви своей, задыхаюсь, нет любви нежней. Я не сумею забыть твои глаза и понимаю, я задыхаюсь от любви своей, задыхаюсь, нет любви нежней от поцелуя. Я схожу с ума, я не любила, как люблю тебя. Я задыхаюсь, задыхаюсь, я задыхаюсь и понимаю, это навсегда. Итак, вот так вот я станцевала. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, ставьте дизлайки. И подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик. Всем пока!